19, хотя этот стих и в других местах есть. Чему подобно Царствие Божие? Смотрите, это фундаментальный принцип Царствия Божия, которое нужно было знать последователям Иисуса Христа. Оно подобно маленькому горчичному зерну, которое самое маленькое в начале своего пути. Оно настолько маленькое, что я не видел, я честно в жизни, я видел только малому горчицу. Я она в житии, я не знаю. Но текст библейский говорит, что из злаков, это самый маленький злак, который вырастает в огромнейшее дерево. Когда мы видим что-то служение, когда оно уже в виде дерева, и нам кто-то дает маленькое зернышко и говорит, начинай делать, и будет вот так, нам не хочется в это верить. Потому что для этого нужно много времени. А Иисус говорит, как раз вот и в этом вся суть. Тебе дает Бог что-то маленькое и дает время, и оно может вырасти во что-то большое. Ну и примеров у нас огромное количество, особенно библейских примеров. К примеру, когда мы смотрим на апостола Павла, я в прошлый раз о нем говорил, да, это человек, который изменил все человечество, потому что проповедь Иисуса Христа, его учение было осмыслено и положено на бумагу апостолом Павлом наибольшим, наилучшим качеством, то есть он основатель христианского движения. И когда мы считаем апостола Павла и говорим себе, Господи, я хочу быть как апостол Павел, и приходит до дела, мы сразу теряемся и говорим, ну я не смогу быть таким великим. Но смотрите, что Павел о себе говорит. Послание Галатам, первая глава, с 15 стиха и дальше, он говорит о себе такие вещи. «Бог избрал меня от утробы». Это я сейчас понимаю, Говорит Павел, когда меня зачали, когда я был маленьким ребенком, я не понимал тот весь потенциал, который Бог заложил во мне. Я даже не думал, что Бог хочет сделать через меня. Но Он избрал меня от утробы матери моей, потом призвал меня благодатью своей, и потом сделал все, что Он сделал через меня. О чем это может говорить нам? Второго апостола Павла не может быть. Апостол Павел только один. Каждый из вас, он по-своему чем-то неповторим, хотя мы все похожи. И если брать такую же аналогию, то мы можем сказать, что в каждом, в каждой людей, в каждом человеке Бог заложил какое-то свое что-то, что должно вырасти в какое-то дерево. Или, допустим, давайте продумаем про Моисея. Смотрите, как маленькие вещи помогли создать еврейский народ. Женщина родила ребенка, три месяца его скрывала, потому что египтяне убивали мальчиков еврейских. Мама хотела скрыть его. Маленькое дело, которое делала мама, она хотела защитить ребенка. Разве она думала, что делая это маленькое дело, она будет участвовать в создании величайшего народа на этой земле? А потом ей приходит идея, как его спасти. Она идет на базар, покупает корзину. Какая-то другая женщина сплела корзину. Качественную корзину сплела. Маленькое горчичное зернышко. Потом папа взял и засмолил эту корзину так, что корзина не могла вообще потонуть. Но папа сделал так, чтобы ни одной дырочки не было в этой корзине. Видите, каждый делал очень маленькую-маленькую часть. А потом старшая сестра да, вот я смотрю, там, побежала по берегу смотреть, кому же эта корзина достанется. Их пустили же хитро по течению так, чтобы дочь фараона вышла на берег, которая плакала перед Богом, что у нее детей нету, и она хочет ребенка, и подгадали прямо время специально. Маленькое зернышко. Придумали этот план. И корзинка подплывает, дочь вынимает и говорит, Боже мой, всемогущий Нил подарил мне сына и берет этого сына и начинает воспитывать. Маленькие зернышки выращивают огромное дерево, которое потом назвалось израильский народ. Может быть, Моисей появился уже во всей славе, но сколько людей участвовало в этом? Кто из них меньше, кто из них больше? Можно даже сказать, я не знаю, насмелюсь так, они все одинаковые женщина, вязавшая корзину, мужчина, который осмолил, девочка, которая бежала, охраняла корзину от бегемотов, крокодилов и плохих людей. Они одинаково внесли в то, что потом совершил Моисей, потому что наша жизнь она так состоит, что один человек не делает абсолютно все. Все великие люди стоят на плечах миллионов других людей. Вы думаете, что когда-то великий какой-то изобретатель, который выпускает что-то большое там миллиарды китайцев под ним работают и делают эти айфоны. Президент, который ездит и получает славу, потому что Украина стоит, он стоит на плечах солдат, которые погибают на фронте. Это не один человек, это все мы. Поэтому, когда мы видим на большие какие-то достижения кого-то и чего-то, надо попытаться увидеть маленьких людей, маленьких вещей, которые они делают. Поэтому, если вас Бог не одарил чем-то видимым, прославляющим наружи, посмотрите, может быть, тысячи вещей маленьких, которые вы делаете, они создают. И вот Моисей вышел на сцену, но за Моисеем стояли десятки, сотни людей, которые сделали Моисея. То есть Бог сделал Моисея через разных людей. И сейчас, когда Моисей уже на небе, и все эти люди на небе, когда они все видят, как это Бог все устроил, они все вместе прославляют Бога. Когда у меня машина ломается, чаще всего ломается какая-то мелкая деталь. И когда Веня ее чинит, машина работает хорошо. Иосиф. Очень маленькие-маленькие вещи в его жизни были. Папа научил его читать, писать, выделил среди детей. Мама дала ему лучшую одежду, за что его ненавидели и гнали. А что сделал Иосиф? Он отнесся очень правильно к жизненным обстоятельствам. Мне кажется, что Иосиф был хорошим христианином в том плане, что он принимал все обстоятельства как возможность чему-то научиться и шагнуть дальше. Иосиф бросают в яму продают в рабство, а Иосиф принимает. Во всяком случае, так говорит текст. Он не бежит, он не кричит, он не объявляет голодовку, он принимает обстоятельства и в этих обстоятельствах делает лучшее, что он может делать, что зависит от него. Смотрите, у всех героев веры есть одно качество, которое издревле лежит в христианской традиции. Все делай то, что зависит от тебя. То, что не зависит от тебя, отдавай Богу. Очень простой принцип фундаментальный. То, что ты не можешь изменить, не меняй это. Я постоянно повторяю вот это, потому что я сам это сейчас сильно чувствую. Так. Мнение людей о тебе ты не контролируешь. Войну ты не контролируешь. Погоду не контролируешь. Но ты можешь контролировать свое отношение ко всем этим вещам. Ты можешь не проклинать погоду, а одеть дождевик, выпить таблетку, чтобы не болела голова, и жить дальше. Вот так делал Иосиф. Его продали в рабство, и что он делает? Он говорит, я не могу контролировать рабство мое, но я буду лучшим, кем я могу быть в этой ситуации. И в конечном итоге такие маленькие-маленькие шаги. Смотрите, маленькие шаги сделали его первым человеком после фараона либо вторым человеком во всей империи египетской. После фараона был только Иосиф, больше никого не было. Жрецы были отодвинуты, министры отодвинуты, на вершине был Иосиф, который делал маленькие шаги, и Бог вырастил огромное дерево. Поэтому в каждого из нас есть какой-то замысел Божий, для которого нужны небольшие шаги. А маленькие шаги верности. Маленькие шаги. С чего они могут начаться? Ну, я не знаю, только вы знаете об этом. К примеру, у меня был разговор с одним мужчиной. Ну, вот представьте себе, взрослый мужчина, который давно ходит в церковь. Он ездит за рулем. А я сейчас, знаете, связан с тем, что инструктор и так далее. И он говорит, у меня одна проблема. Если кто-то нарушает, говорит, я средний палец показываю. Я говорю, не показывай. Он говорит, не могу, говорит, вот просто раз, рука, и все. Раз, простите, кто это, да? Вот просто рука вылетает. Я говорю, как ты справился? Молился, молился. И говорит, прочитал Библию. Вместо того, чтобы проклинать, благоставляй. И говорит, и еду, и думаю, ну как я буду благоставлять? И, говорит, я придумал. Я стал показывать вот так. очки правила. Да, извини. И он говорит, я говорю, ну, это как-то, говорю, немножко ну, лицемерно, там кто-то подрезал, ты раз, говорит, ну ты же имеешь в виду другой палец, он говорит, а ты знаешь, говорит, все изменилось, говорит. Через пару недель, говорит, у меня в сердце уже, говорит, нету злости. Знаете, маленький шаг. Поменяй что-то, как говорит Библия. Ты привык, что когда тебе что-то плохо, благословляй. Вот просто тебя нагрубили, а ты внутренне, Ух, благословляю тебя. Пусть Бог благословит тебя. То есть, смотрите, маленький шаг, который изменит. Вот мужчина взрослый. Взрослый мужчина не мог преодолеть это. Поступил по Библии, сделал маленький шаг. Начал показывать вас. И в сердце стала проходить другая привычка. Я начал благословлять человека. Маленькие шаги. Можно было лоб разбить, палец отгрызть, не помогло бы. А другую реакцию показываешь, и ты меняешься. Поэтому все начинается с маленьких вещей. Смотрите, Иисус постоянно про эти маленькие вещи говорит, постоянно говорит про эти маленькие вещи. Вот один из самых таких примеров: пять тысяч человек собралось слушать, пробовать Иисуса и проголодались. Ну, смотрите, какие же люди взрослые уже такие, знаете, вот в мешках есть же еда, ну, все у них есть. Они спрашивают Иисуса: Иисус, а когда будем кушать? Потому что они привыкли, что он делает чудеса денег мало, приводят мальчика, а мальчик вынимает пять хлебов и две рыбки, потому что он наивный. Он же еще не знает, что нужно беречь. Он же хочет делиться, потому что Иисус об этом говорил. Иисус говорит, давай, поднимает эти пять хлебов и две рыбки. Все сели за столы. Ну, понимаете, реакция, Мария, он поднял эти, а у них в мешках еды полно. Мальчика еду Бог благословляет. В Библии написано, что приумножил я уверен, можете верить по-другому, каждый потянулся, вынул свою торбу и выложил на стол все, что у него было. Маленькое чудо, маленького мальчика, маленький шаг изменило на короткий момент, на короткий момент 5 тысяч мужских и женских сердец. Более того, 12 корзин собрали. То есть они просто выложили для всех. Наелись так, что еще и осталось. То есть Иисус показывает, смотрите, маленькие шаги, решают большие вопросы. Ученики говорят, нужно большие деньги накормить 5000. Я вот помню, Сереж, помнишь, вот сколько ты собирал пакетов на зал? 120 пакетов да, на этот зал. Да я помню, как долго это было. Какие вы все... За один раз, когда люди собирались, да, где-то 100-120, потому что зал больше не помещал. Это такая работа была неподъемная. А Иисус сделал маленький шаг а ну выньте все, что у вас есть. А реально нужно ли, чтобы мы ходили, брали деньги, покупали для всех? Ну выньте, посмотрите. Они вынули, оказалось, что ого, вот сколько у нас у всех есть. То есть маленький шаг. Или помните, человек приходит, который хочет, чтобы было какое-то исцеление у его отрока, а Иисус говорит, ну ты хоть немножко веришь? Он говорит, верю, но не верю. Иисус говорит, Давай начнем с маленькой веры. Хоть чуть-чуть веришь, чуть-чуть верю. Ну все. Вот на вот этой маленькой вере. Я помню, как каждый верующий, я не знаю, как ДВР это делают, но я когда пришел и уверовал предошедший до места, что ну, верой можно горы двигать, я сел и двигал шкаф. Но ну, это все так делают, я уверен. Я многих спрашивал, каждый пытался что-то двинуть. А потом позже я понял, мне надо быть верным хотя бы в маленьких вещах. Моя вера должна хотя бы начаться с того, чтобы я верил Богу в конкретных Его словах. Может быть, до горы потом дойдет. Потому что мы хотим ходить по воде, двигать горы, меня текает тысячи людей. А Иисус говорит, начни с маленькой веры. Доверь мне свои эмоции, свои отношения, свое будущее. Боишься чего-то? Вот доверь и иди. А потом, может быть, уже и по воде пойдешь, может быть, уже и какие-то проблемы большие будешь решать. Имеешь веру? Верю, но не верю. Ну, давай начнем с того, насколько ты веришь. Видите, все большие вещи строятся с маленьких, маленьких-маленьких шагов. От маленького зерна к большому дереву. Итак, братья, будьте долготерпеливы до пришествия Господня. Вот земледелец ждет драгоценного плода от земли и для него терпит долго, пока получит дождь ранний, поздний. Долго терпите и вы, укрепите сердца ваши, потому что пришествие Господне приближается. За эту войну сколько раз я уже, когда молился, говорил, Боже, когда ты уже придешь, когда ты закончишь все это. И вот мне текст отвечает. Зерно пришествия Господня давно Бог посеял но оно медленно-медленно растет. И не мое дело знать времена и сроки, а принцип от малого к большому, принцип, который нам подарил Господь. Поэтому зерно растет в дерево, нужно потерпеть, подождать, не оставлять. Главное, чтобы мы были верны тем маленьким вещам, которые мы делаем. Меня сьогодні коротке проповідь. Амінь. Амінь. Давайте встанімо і помолимся. Дорогий небесний батько, ми дякуємо тобі, що ти багато-багато духовних зерен засіяв в наші серця тоді, коли ти нас створив. Деякі вже дуже гарно проросли, деякі ще не проросли. Боже, дай нам сили приходити до церкви. ликуватися от Твоих, от грехов, и дать возможность всему доброму, гарному, что Ты вложил в нас, проростати. И чтобы большой-большой лес вырос с этих маленьких горчичных звезд. Во имя Твое. Аминь. Свою надо, щоб розхилися і пасхальблю тебе, о, коли є на кого при мене. moga Tvoja, coi slaviu Te vevo. мы будем молиться молитвой «Отче наш». После этого у нас будет просто общение, кайнания где будет вкусное все и просто общение, да, не оставляйте друг друга, садитесь, пейте чай, каву, имейте общение. Еще будут угощение да, тут будет, давайте помолимся молитвою «Отче наш». Отче наш, что есть на небесах, нехай святится имя Твое, Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Присядьте, будь ласка, можу когось є якісь. Об'яви, брати та сестри. Ще ваших 5 хвилиночок. У нас є можливість привітати кожного з наступаючим день знань. Буде сладке привітання, так що не розходьтесь, посидіть 2 хвилинки. Слава будь ласка?